Всем привет, вы на канале Доски Шоп, с вами Артем Гаврилов. Сегодня я вам расскажу, что новенького посетило наш магазин. А это все линейки самокатов Fusion от 250 до 300. Всеми вами любимые грипсики. Также они теперь есть отдельно в комплекте. Можно их приобрести непосредственно отдельно от самоката. Но мы их покажем вам чуть позже. Цветовая палитра у самокатов не изменилась, габариты остались все те же. Просто новая партия, которая также хорошо проявит себя в дальнейшем, когда вы будете его эксплуатировать у себя в парке или в стрит-катании, если вы совсем маленький. А сейчас я вам покажу деки и некоторые расходники, которые уже в нашем магазине вы можете приобрести прямо сейчас. А вот и комплектующие, которые к нам дошли. Это вот такие вот промодельные деки Fusion, которые вам очень понравились, судя по вашим покупкам. А потом новые деки Hype H9 и XL. Вот такая вот XL в темном неохроме. И вот такая вот H9 тоже в темном неохроме. С фендером снизу, с фендером сверху приваренным. Также комплектуется тормозом, как и в прошлых их версиях. Ну и колесики Fusion 110 диаметра. Вот эти вот модели вы уже видели отдельно в продаже. Они продаются комплектом из двух колес. Ну и новенький цвет с прозрачным геликом. Вот такие вот крутые колеса к нам пришли. Также очередную поставочку шкурок от Progress, потому что вы их очень быстро прям раскупаете, мы не успеем их заказывать. Вот в так, сейчас мы покажем, вот в таком вот красивом окрасе Progress, Progress Cosmos, линия, штука. Новая промодельная Пети Бондаря, такая вот старая промодельная Пети Бондаря шкурочка, катаясь с душой банан, классическая. И вот такая вот вода. Ну и также грипсы Fusion в черном цвете. Очень толстые, очень мягкие и очень удобные. Скоро у нас будут поставки крутых брендов, о которых вы уже читали, наверное, в нашей группе ВКонтакте. Так что ждите следующего видео, где мы покажем вам, что нам придет в той поставке. И мы будем ждать еще следующую. Поэтому сейчас будет скоро очень много поставок. С вами был Артем Гаврилов, магазин Доски Шоп. Всем до скорых встреч, всем пока.